лет я был добровольцем меня не могли никуда запихнуть и я изначально был в нашей роте охраны ну, чисто патриотический дух и ничего больше наверное, на тот момент не было Но там же познакомились с моим лучшим другом на данный момент тогда мы еще не знали насколько мы будем хорошими друзьями не знали с какой, с какой путь мы с ним пройдем прошли мы с ним многое и несмотря на данный момент мы общаемся поддерживаем друг друга очень хорошо общаемся, дружим. У нас было просто так совпало, что мы везде как-то были вместе изначально. И мы начали общаться, общаться, ну, спелковаться, спелковаться И у нас прям вышла гарная дружба. вместе на блокпостах стояли, вместе на одних э, точках стояли. Потом вместе, ну, так на, на ехал, mm -hmm. а я остался, конечно, там перевели в другую роту охраны. Вот. А потом тоже пришел приказ на него встретили. и мы попали, что, попали в одну бригаду, попали, мы очень обрадовались. Потом мы стояли, помню, когда на распределении, типа, ну, какую роту кто попадет. И мы такие стоим, потому что попали в разные э, взводики, ну, взводы, короче, разные попали. И мы не знали, куда мы попадем, какую, кто какую роту попадет, и типа, потом три роты. тут и вышла фамилию, говорят, типа там шестая рота. И когда сказали моя, говорят, типа, ну, тоже шестая рота, короче. Он как заорет, братан, я в шестой роте. Я кричу, я тоже. И как заорет, говорю, ура, там, братан, все, там, мы вместе, все, пойдем до конца, там, туда-сюда, короче. Есть, ну, и, так вот и получилось, Ну как бы. и все, и дальше мы уже попали на одну позицию. Он на сутки раньше выехал. Я даже не понял, что он уехал, не знал, короче, ну, то есть, не ночью собрали их просто так вот, из ну, с комнаты, говорят, все, поехали. Я еще спал в этот момент. Я днем просыпаюсь, так утром, не нема, не май, думаю, это дело есть, все по всем пацанам, говорю, где, блядь, где кучер, говорю, где Никита, блядь, как это так, где он попал. А он, говорит, на позицию уже выехал. Урочисто присягаю украинскому народу, завжди быть ему верным и витаным, оборонять Украину, защищать ее суверенитет, Територіальні цілісні і недоторкані, Присягаю ніколи, не зрадити українському народові. Ми коли грузились на ешелон, теж там по броварам, ну, коротше, група зібрали їду, і много машин почали приїжджати, нас кормити, ну типу наші бойці, волонтери там, хороші, дуже хороші люди, вони нас кормили, поїли. Очень хорошо к нам відносилися, они там матрасы нам приносили, там, ну, они прям благодарність більша. На наступній день державні з ним в контакті, всі з ними з дзвонюся, з підписуємося. Ну, гарні люди, донька в них така добра. Ми коли уїжджали вже на бойове завдання. Вона так сумувала, плакала. І кожен боєць, що було, там. То-то флажок, я чашку подарів ці дитинки. <рив> да. Кожен боєць, коли кого що було, ну, кожен залишив про себе. пам'ятку, і вона дуже-дуже бережно к цьому относится. Нам дуже було приємно. Жителі броварів саме да. броварів, Да, <рив> да. <рив> да. <рив> Обратно ж ці волонтери вони допомогли нам. Там саме була навчальна база, ви там проходили навчання, так, ну, а потім вас да, да вже в да. позиції. Красавиця. У нас были такие оружия, что не у каждого были. У нас были РПК, ручные пулемет Калашникова. И он был у него многих. То есть я знал людей, которые он есть. Это, в принципе, были наши все друзья. У нас там сформировалась группа небольшая, с пяти там человек где-то плюс-минус. И вот когда я сидел на позиции, отдыхал, э, зак... открывается дверь, закидывается РПК, я понимаю, что кто-то из моих, и я понимаю, что это код, потому что только он на тот момент был э, в самых лютых боях. Кота за трьох очень було трудно. Тут завели кота. ну, В принципі, я вже все зрозумів, головне, що живий. На той момент в мене було головне, найживіше, і головне вивезти відсюди. Ось От такі дела. Він казав, що ти дуже переживав саме. Звісно, це, я більше всього цього боявся. Очень боявся, що кота, і там ще пару хлопців ранять, тому що ми стали те, що друзями, ми стали братами. это братство уже было. Когда кота ранили, на следующий день меня поставили на его позицию э, в 4 часа утра. Э, я сменился с поста, и наша рота в шла. Четвертая э, рота в шла. Она стояла рядом, рядом с нами. И э, как правильно, орки зашли на их позиции и нас взяли в кольцо. Мы сутки практически пытались выйти. Там потырал я еще одного побратима, Марк. Очень было трудно это воспринять. Он тогда, мы тогда по рации разговаривали. Он шел ко мне. Последние слова, которые я услышал от него, это плюс-плюс, брат, иду. И это было последние слова, которые я почувствовал Виднего себя. Потом, получается, мы вышли с кольца кое-как и нас начали снова крыть очень сильно, наверное, как, как в каком-то боевике. Чувствовался, наверное, как реально в каком-то боевике. Так получилось, у нас еще один по за затрехсотился у нас на позиции, у нас было пятеро, у нас уже осталось четверо. Потом, когда мы уже выходили знову у нас был 300-й, пневмоторекс, пробита легкая. Да, и практически очень было тяжело его занести в здание, очень тяжело в амуниции с рюкзаком, короче, я его занес. И зимой пришлось ему отдать свой бушлат, чтобы он не замерз, потому что чем быстрее он мерзнет, тем быстрее у него вытекает кровь. Поэтому пришлось отдать свой бушлат и Доказали ему первую медицинскую помощь. Да. <laughs> Помню, как он очень хотел пить, и мне пришлось бежать на соседнюю позицию, чтобы взять ему воды. Под обстрелами тогда, сильными обстрелами, пришлось бежать. Там, ну, немного где-то, плюс-минус метров 300-400, ну и метров 300-400 чувствовались очень сильно, потому что была зима, все ноги руки отмерзшие. Ну, кое-как отбились, кое-как я сейчас нахожусь здесь. Это, э, считаю ад. Реальный ад, потому что то, что там происходит в гражданском мире, дай бог, чтоб не увидели никогда. Вот там и стоят только для того, чтобы наши женки, сыновья, дети, бабуси никогда этого не побачили. Підтримуєш теж зв'язок з хлопцями, які ще залишаються там на звісно. позиціях. Цих хлопців, на жаль, дуже мало залишилось з нашої бригади, з нашої роти. Ну, Ті, хто є, да, підтримуємо, звісно. Всі дуже переймаюся за них, як вони, що вони, коли вони. Радію кожний зустрічі. Буває, що ми зустрічаємось, радію дуже. Це не, не передати словами. Навіть сьогодні бачився з побратимом, він сьогодні в відпуску приїхав, да, бачився і дуже радіюся, да, коли мене бачить, я бачу хлопців. Це не передать слово, це дружба, це вже брати ще, браття по крові, так називається. Пішло дуже багато, а повернулося вже менше. Більшість хлопців, ну, з моєї роти, охорони теромаської, вже немає живих некоторых не можуть знайти, некоторые у нас на цвинтарі лежать. Перше діло, коли я приїхав в Прамайск, так і одразу поїхав на кладовище до всіх своїх хлопців. Дуже тяжко у нас, ну, дуже тяжко. Хатинський, ми з ним гуляли його его потім його нету, не передати словами, тяжко. Це кого ти знаєш. Звісно, ну, угу. да, і сьогодні навіть узнав про ще одного побратима, якого вже немає в живих. Uh -huh. Не Кожен раз сумно так становиться на душі, тому що ви з ними жили в одній корпі, в підвалі там, в окопі, в підвалі, а тут з'язниця, ще немає їх. Наші піромаські хлопці ми зустрічалися, я навіть мог не знати половину, але всі друг друга знають і всі друг друга знаходять общий язик. Наші піромайські пацани дуже багато, багато разів ми відділися, збирались. Звичайно, навіть у нас от недавно був праздник День 23 бригади. І ми, ж таки, зустрілися, гуляли, віддихали. спілкувалися. Что я еще не сказал типа, что я ну, да. тебе сказал, просто, что позвони жене, типа э, ну, побудь с ней рядом, типа успокой, короче, ну, да. есть в город, типа он ну, там я знаю, что он там где-то, ну не дома. Я в городе. Я ну, в городе, ну, не знаю, где он есть, но я хочу говорю, что типа ну поеди, по подержи, побудь с ней, короче, типа ну то есть ничего только не рассказывай. Именно в этот день, это было 28 сентября, я как сейчас помню, у меня ломается телефон. Он просто, я, я на работе, он просто стоял на пауэрбанке, на зарядке, у меня была в наушниках музыка, я работал. И он просто потухла музыка, он думает, ну ладно, сел, хорошо, я его подхожу, включаю, он не включается. А я вот не знаю, а у меня чуйка, мне нужен телефон, но очень-очень срочно. Ну вот прям нужен мне телефон. И вот, получается, я освобождаюсь с работы, и, короче, я оббегал все ломбарды, Вкратце. и все, ничего не могу найти. Вкратце рассказываю. Mm, Долго да. сильно. И получается, в конце нахожу я телефон, включаю телефон, ну, забиваюсь информацию, мне пишут, на, на, позвони Вики, ты ей нужен в данный момент. То есть, уже даже это мой, жена мой. его. И вот тогда же поехал до Вики, это да, а, она уже знала, что я 300, но тоже не знала, что случилось. Ну, но... и потом я ему звоню, говорю, типа, братан, я 300, я потерял ногу. Я при, прибегаю до Вики, она, естественно, в слезах. Я аж успокаиваюсь. Говорю, главное, что живой. Главное, что будет дома. Это. И потом мы сидим. Вечер. Звонит кот. А у него э, было очень плохо с э, волосом, потому что он э, из-за... Ну, трубочка, не помню, как она называется. Она вставляется, чтобы он мог спокойно дышать. Э, и трек трубка, когда вы доставали, повредили. Все, говорит, ты, ты все ну, да все говорит, это ты рассказываешь. Звонил. <laughs> и звонит мне кот и говорит, так, ну, ты, ты рядом с Викой? Я говорю, да. Говорит, отойди. Я же отхожу в другую комнату, и он мне говорит, братан, я потерял ногу. Я говорю, ничего страшного, главное живой. Я захожу в комнату, у него жена начинает расспрашивать, что, что с котом. Да. Говорю, я да, не, не знаю. Что с ним, что с ним, типа. Ну, давай рассказывай. Типа. Ну, типа, я не сказал, не я не скажу, Да. Я не сказал, потому что я посчитал это правильным, я не имею права сказать, когда кот осознает и скажет, ну, ну, это он должен есть повестить эту ну, новость, да. а не я, потому что я лично так считаю. Я ж не сказал, я на, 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 да, на меня дулась. Да, она вот, да, <laughs> мне очень долго. Че ты мне не рассказал, что ты мне не сказал, типа. Ты ж мой друг. Говорит, я твой друг, а его брат, говорит, я не скажу, говорит, Да, он ничего не сказал. Это была еще идея, наверное, на позициях. Мы сидели тогда на передышке. И мы не знали, что за сделать или что сделать. Мы хотели, был такой разговор, типа, э, если мы оттуда выберемся, то есть выйдем, э, все будет нормально, чтобы что-то такое сделать, чтобы это ну, осталось на всю жизнь, как бы, и что-то было схожее. И так у меня татуировки, у него татуировки, мы решили, что, скорее всего, что сделаем какую-то татуировку. Но мы еще не знали, какую, э, какая она будет, что это будет, как она будет это обозначаться. То есть это мы где-то где год мы просто подбирали. И потом, тупо случайно, я увидел э, татуировку, там э, было так два кулака, татуировка нарисована. Ну и снизу, там, типа, братья, на каждом кулаке, типа, была надпись э, брата своего. Ну, на этой почве начали искать, и нашли такой момент. И нам это очень да, им зашло. И мы как бы, ну, сделали. Ну, это как бы, ну, это душа. Это такое самое близкое. Наезде татуировка, это, наверное, самое важное. Она очень много очень много воспоминаний, очень много памяти. Это прям будет на всю жизнь. Даже если мы только когда-нибудь разбежимся, все равно уже будет, ну, сюда рядом. Я сюда рядом не волка вынужден. Друзья на Нехай вера не, не сгасай, памятай тебе чекают, памятай тебе кохают, и никогда не забывают. Нехай ты зараз далеко, да с тобою усі мы. Ты пройдешь, братан, це пекло, и я раньше посидим. Ти грім, видно ти, та ти, брат, ти не один і з тобою побратим, буде завжди поруч він, це плече, це твій брат, Чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивеземо безтрад, брат